хтось з нас бреше. Мы будем искать пути консолидации своих сил, совместных усилий в становлении в новом качественном государственном устройстве, естественно, с Россией. Если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Мы больше не хотим войны. Спасибо, конечно, западным партнерам и вообще появлению минских договоренностей. Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрельбу. Нужно набраться мужества, признать то, что написано. Не говорить на белое черное, на черное белое. И работать мирным путем. Я очень надеюсь на то, что так в конце концов и будет сделано. С вами Андрей Сафонов. Здравствуйте. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Реалии сегодняшнего дня таковы, что общество вновь разделено на два лагеря. Одни поддерживают налаживание мирного процесса военным путем, другие с ними категорически не согласны. Последние в качестве одного из аргументов проводят аналогию с чеченской войной, дескать, и там России не следовало влезать. Но это лишь пустые слова. Давайте обратимся к фактам. Декларация о государственном суверенитете Чечено-Ингушской республики. Верховный Совет Чечено-Ингушской республики торжественно провозглашает государственный суверенитет Чечено-Ингушской республики на всей ее территории и заявляет о решимости создать демократическое правовое государство. На прошедшей сессии Верховного Совета нашей республики принята декларация о государственном суверенитете Чечено-Ингушской республики. Борьба шла между Горбачевым и Ельциным. Мы решили, что в этих условиях, коль уже провозглашено брать столько суверенитета, сколько можно, что в этих условиях Чечено-Ингушетия может поднять свой статус до уровня союзной республики. Чечено-Ингушская власть, она была законной. Никто не мог отвергнуть тот документ, который был принят Верховным Советом Чечено-Ингушской республики во главе Завгаева. Он провозгласил суверенитет Чеченской республики, не Джохар Дудаев. Джохар просто у него этот флаг перехватил. То есть изначально независимость получила Чечено-Ингушская республика. Это победа, плод трудов доку Завгаева. Джохар Дудаев перехватил у Завгаева повестку независимости и сузил границы республики до одной лишь Чечни. Но, возможно, не все так плохо. 27 октября Чечня выбрала свой парламент и президент. Президент пришел к власти на гребне национального движения. Конечно, это испугало русское население. И Дудаев поспешил объявить себя защитником всех граждан республики, независимо от национальности. Об этом он сказал и на первой встрече с прокурорами. Второе условие критерия оценки. Малоимущим, обиженным, униженным, в нижних слоях, самых нижних слоях и защиты. Я не могу себя отделить от судьбы своего народа. Свобода – вещь слишком дорогая, чтобы попытаться ее достичь дешевой ценой. Указ президента Чеченской республики. Руководствуясь декларацией о государственном суверенитете республики и волеизъявлением граждан Чеченской республики, выраженным прямыми и всеобщими выборами, объявить о государственном суверенитете Чеченской республики с 1 ноября 1991 года. Президент Чеченской республики Джохар Дудаев. 1 ноября 1991 года. Город Грозный. Мы будем искать пути консолидации своих сил, совместных усилий в становлении в новом качественном государственном устройстве, естественно, с Россией. Мы России можем быть настолько полезны, что и она и сама не подозревает. Полезны. Мы очень хорошие друзья. Мое личное убеждение, что надо ближе держаться России, где парламент передовой, где дееспособные силы, силы демократии и задающий генератор перестройки. Быть полезными России, где передовой парламент
и дееспособные силы. После таких кадров создается впечатление идеального высокоморального лидера нации, пускай и всего одной – чеченской. Облика морали, Ферштейн. Все. Дудаев – боевой генерал, логично снискавший 90 с лишним процентную поддержку населения в родной ему республике. Мало того, этот лидер утверждал необходимость союза с Россией, как со старшим братом, с которого стоит брать пример. Однако очевидно, это нарезка лучших фрагментов, а значит, что-то осталось за кадром. Жизнь и смерть – это совершенно естественное явление. Никакой войны в 1991 году нет. Даже для военного времени рассуждения про естественность смерти – тема табуированная в приличном обществе. К слову, в этом самом обществе генерал Дудаев прожил до самого своего президентства 30 лет. Перед смертью у меня чувства страха нет. Лучше умереть, чем быть свободным. Ельцин всем дал суверенитета столько, сколько захотите. Так перед чьей смертью у Дудаева нет страха? Вы возьмите ту долю власти, которую сами можете проглотить. И мы согласимся с этой волей, с этим решением. Мы не будем ни в коем случае препятствовать. О какой именно свободе шла речь, если единственным ограничением был закон? Тогда эти сказанные генералом слова, для чего они? Благополучие, которое сейчас относительно имеется в республике по сравнению с другими регионами, обеспечено, наверное, прежде всего гибкостью руководства. Подведем предварительный итог. Не имея оснований заподозрить боевого генерала советской армии Дудаева в заигрывании с руководством республики, можно утверждать: Дудаев констатировал факт. Чечено-Ингушская республика на тот момент имела большее благополучие по сравнению с другими союзными республиками. Главной заслугой в этом Дудаев назвал прежнее руководство. Единственную защиту мы находим в приобретении оружия. К большому сожалению, органы КГБ и МВД и подмешавшись прокуратуры не дают уделить то внимание и то понимание, то взаимодействие, которое должно быть с армией. Напрашивается закономерный вопрос: от кого спустя всего год собирался защищаться глава республики Дудаев? Республики, находившейся под защитой войск главного союзника – России. Примечательно то, что к моменту президентства Дудаева на территории возглавляемой им республики российские войска располагались уже долгие годы. Мы очень хорошие друзья, хотя очень отвратительно хищные враги. Облика морали, Ферштейн. Вы единственный в истории генерал чеченского происхождения. Напомню, именно коммуниста, боевого генерала советской армии, как непревзойденного авторитета, избрал чеченский народ. При всем при том, вы, еще не имея оружия на руках, но стремясь его получить, вы умудрились угрожать тем, чьи заслуги признали вы лично. Ты, зритель, ты бы дал ему и его соратникам оружие? Мой ответ – никогда и ни при каких обстоятельствах. Слова Дудаева про свободу или смерть – это очередная угроза, только адресованная уже сторонникам Доку Завгаева, чей законный Верховный Совет, объединенный и уже независимый на тот момент республики, был разогнан дудаевцем. Что представляет о себе чеченская оппозиция? Весь мир знает, что никакой оппозиции здесь не было, нет на сегодняшний день. Согласитесь, Дудаев, а он фактически совершил военный переворот и захват власти, очень элегантно завуалировал гражданскую войну во фразу-обертку про внутреннее правовое признание оппозиции. Оппозиция должна иметь радикальную программу, признана, в правовом отношении принята. Иначе говоря, Дудаев прекрасно знал, кого он подвинул в борьбе за управление республикой, и потому был готов пойти на все, дабы удержать власть. Сейчас он сам лично развеет ваши последние сомнения. Выписка из наградного листа.
Полковник Дудаев Джохар Мусаевич с 88 по 89 год принял активное участие в разработке боевых операций по нанесению бомбовых ударов по объектам мятежников и внедрении новых тактических приемов ведения боевых действий в условиях гористой местности Республики Афганистан. Выполнил лично 3 боевых вылета в районы Гардес, Газни и Джалалабад. Руководимая им авиагруппа выполнила 591 самолета-вылет. По штабам Исламского комитета мятежников, живой силе и другим объектам было сброшено 1163 тонных и 56 полуторатонных авиационных бомб. За мужество и героизм, умелое руководство оперативной группой, Дудаев Джохар Мусаевич достоин награждения орденом Красного Знамени. Это правда, что когда вы были еще генералом советской армии, вы участвовали в войне в Афганистане? На территории Афганистана я вообще не был. Я был направлен в Туркменистан, где группировка авиации, в том числе, направили одну из частей моей дивизии тоже туда. Дело халка налдужила сонати. Ни много ни мало, Дудаев отрекся от одной из высших воинских наград и своего славного боевого прошлого, тогда как именно это прошлое обеспечило ему поддержку соплеменников и взлет на политический олимп родной республики. Напрашивается вопрос, зачем он так? Почему? Ответ слишком очевиден. Это обычный карьеризм, когда Джохар Мусаевич Дудаев в очередной раз, по сложившейся привычке, сделал выгодное лично ему, как он делал это еще в молодости. В военной структуре я искал элитарную часть этой структуры и нашел ее в летной работе. Ну и в летной работе, конечно, элитарная – это дальняя авиация. Дальше картина маслом. Его ранние политические байки про строительство в Чечне светского государства никоим образом не соотносились с необходимым ему вооружением населения. Вооружение можно оправдать лишь наличием внешнего общего врага, который, естественно, был им своевременно придуман и назван во всеуслышание. Россия – империя зла. Империя зла как была, есть и остается. Хищность свою, алчность, беспощадность, бездуховность, безнравственность продемонстрировала на Чечне. Но тогда еще были свежи в людской памяти его слова про союз с Россией, и бывшим советским генералом Дудаевым оказалась пущена в ход очередная пугалка про уничтожение русскими уже всего Кавказа. Кавказу надо осознать, что единство Кавказа – единственная перспектива от очередного уничтожения и унижений. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Джохар Мусаевич скромно умолчал про ключевую роль своей правой руки Шамиля Басаева и его абхазского батальона в недавнем размежевании Грузии и Абхазии. Проповедуемый Дудаевым дух борьбы могли поддержать лишь сторонники внедрения радикального ислама и неискушенная знаниями молодежь. Козырный вопрос. А сколько у вас героев? Я всегда этим козырял. Я 1 миллион первый. Президент Дудаев, он так говорит, в душе я до сих пор уважаю, потому что он был великим человеком. Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить 150 русских, чтобы попасть в рай? Нет, я говорил в 95-6 году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Я не говорил 100, 150, 200, я говорю, сколько можете. Я тогда призывал к джихаду, так что это тоже не секрет, но 150 я не говорил. Мы будем дальше воевать, мы будем захватывать, удастся Владивосток захватим, удастся Хабаровск захватим, Москву захватим, мы будем воевать до конца. И никто нас, кроме Аллаха, не остановит на этом пути. Я полагаю, зритель, все твои сомнения в необходимости вмешательства в дела чеченцев тогда развеялись как дым, потому станицу Троицкая, Буденновская, Буйнакская, Кизляр, село Первомайское, школу в Беслане, Норд-Ост и другие достижения банды Дудаева и их сторонников я просто перечислил. Ситуации в Дудаевской Чечне и на Украине – это как Кличко, близнецы-братья. Один более известен и успешен, нежели другой. Они поддерживали друг друга и между собой не дрались. Виталий вообще изначально все начал.
Я чистый повторялка. Володя, он не просто повторялкин. Вот. Он повторяет то, что я делаю, и еще дальше делает еще лучше, чем я. Пацан сказал, пацан сделал. Что-то удачи. Так в чем же сходство? В обеих республиках так называемое правительство пришло на националистической волне под лозунгом «даешь независимость». Закрепили свою победу они введением допускаемых и принимаемых народами Чечни и Украины преобразований. В Чечне превосходство верных над неверными подтвердили провозглашением джихада и введением законов шариата. Каждый чеченец герой и каждый чеченец генерал. Я миллион первый. Участник джихада добровольно отказывается от земных благ и земных красот. Он отдает себя во власть Всевышнего, и Всевышний его щадит. На площади Дружбы народов собралось около 2000 человек. Чеченские власти решили показать всему миру действие законов шариата, публичную казнь. Сегодня выяснилось, что одна из женщин оказалась беременной, и наказание для нее было отложено. И Всевышний его щадит. Казненных Адана Шидаева и Мариам Летаеву выставят для всеобщего обозрения с табличками на груди. И Всевышний его щадит. Сегодняшний публичный расстрел чеченские власти впервые провели с таким размахом. По словам чеченцев, приговоров шариатского суда сегодня ожидают по крайней мере 30 человек. Многие из них обвиняются в похищении людей, и их также ждет смертная казнь. Участники джихада не озлоблены, милосердны. Еще в апреле шариатский суд приговорил к смерти жителя села Бачи-Юрт за убийство целой семьи. Преступнику перерезали горло родственники погибших. И этот добродетель воздействует сильнее, чем любое физическое насилие над ним. Казнь тогда показали по гродненскому телевидению. За более мелкие преступления предусматривается отсечение кисти или стопы. Почему такая жестокость? Именно от трусости, от полной бездуховности. Я тогда призывал к джихаду, а призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Единственный многочисленный народ на земле, который не имеет никакой веры, это сегодня русские. На Украине фактически запретили русский язык, обозначив избранность и единственность украинского языка. Присвоили звание Героев Украины пособникам нацистов времен Второй мировой войны. Установили этим новоявленным героям мемориальные доски и памятники. Назвали в их честь улицы и проспект. Сам национализм стал офіційною політикою государства України. Ти розумієш, скільки людей тобі повірило? Вони грабували 28 років. Думаєш, вони так просто здадуться? Ти готовий саджати це кодло? Ти готовий змінити все? Так, я готовый. Не надо давить русский язык. Образовательная система так сегодня выстроена, что касается языка. Все будет. Все будут говорить на украинском языке. У нас следующее поколение будет говорить все по-украински. Прощай, немитая Росія. За незламність духу, відстоювані національні ідеї, виявлені героїзм і самопожертву в боротьбі за незалежну українську державу, постановляю присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена держави Бандері Степану Андрійовичу. Слава Україні! Есть неоспоримые герои. Степан Бандера – герой для какого-то процента украинцев. И это нормально, и это классно. Это один из тех людей, который защищал свободу Украины. Мы делаем такое количество улиц, понимаете, мостов, и называем одним и тем же именем. Бандера – наш герой! Наша страна проходит, вот на данном этапе у нас такой тренировочный лагерь. Нас тренируют. Безусловно, есть вещи, с которыми не поспоришь. Терпи, моя красавица. Инакомыслие относительно политики, проводимой властями обеих республик, расценивается как терроризм. То есть отрицается сама возможность существования независимой от России оппозиции. Потому официальная позиция Грозного тогда и Киева сейчас, у них не войны на территории республики. Это антитеррористические операции. Виталий вообще изначально все начал.
Я чистый повторялка. Что представляет о себе чеченская оппозиция? Весь мир знает, что никакой оппозиции здесь не было, нет на сегодняшний день. Амиров, Шаманов, Куликовский, подкармливаемый нашим национал-предателем Завгаевым. Никто не мог отвергнуть тот документ, который был принят Верховным Советом Чечено-Ингушской Республики во главе Завгаева. Он провозгласил суверенитет Чеченской Республики, не Жохар Дудаев. По их вине гибнут дети, женщины и старики, и не высыхают слезы ваших матерей. Наши действия направлены не против вас, а против вышеназванных палачей и убийц. Всем, кто перейдет на нашу сторону, гарантируем жизнь и беспрепятственную отправку домой. Генерал Масхадов. Россия собирает всех банд-группировки преступников России. Их называют кличками оппозиционеров, вооружают их до зубов, платят им огромные деньги. И для примешки несколько уголовников из чеченской национальности, и это называется весь винегрет оппозиции. Оппозиция по-российски, а по сути дела русизм. Обыкновенный русизм, страшнее фашизм, нацизм, расизм, всех человеческо-ненавистских идеологий. Он повторяет то, что я делаю, и еще дальше делает еще лучше, чем я. Наш мирний план, як стратегія для України та Донбасу, залишається в силі. І роззброєння, і децентралізація, і вільне використання російської мови. Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Без Украины на этой территории цивилизации не будет. Украина будет расти вверх. Будет все строить однозначно. Донбасс в том виде, в оккупированном, в отрезанном, никуда расти не будет. Поэтому счастья для этих людей здесь не будет. У нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи, до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну. Сегодня вооруженных людей бросили против тех, кто мирным путем хотели отстоять свои права. Вы сегодня все делаете для того, чтобы запугать людей. Вы арестовываете людей. Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю... Симоненка з зали для того, щоб ним тут і не воняло цим гнилим, продажним, ФСБшним агентом. Коли ти, подонок, виходиш сюди, коли ти розказуєш, як ми убиваємо людей, ви їх убиваєте. Цей законопроект забороняє тоталітарний режим, під які би кольори він не фарбувався. Під комуністичні, під фашистські. Мы должны выиграть информационную войну сначала на территории временно оккупированных территорий. Миротворці потрібні. Без миротворців не можна. Росія, ласкаво просимо в пекло. Дудаевское и украинское правительство де-факто вели борьбу с семьями несогласных, потому в конфликтах со стороны властей страдают только военные, а со стороны тех, кого именуют террористами, гибнет мирное население. Будь ты проклят, Порошенко, и твои дети до 7-го колена. Будь ты проклят, Порошенко. Жить уже нельзя так, просто нельзя. Помогите, кто это может, помогите нам, сколько можно. Я жрать хочу, я пенсию уже 7-й месяц не получаю. Очень боимся, в подвалах сидим. Где эта власть, которая там сидит, бесстыжие? И я должна кричать слава Украине. За что? За то, что я всю жизнь проработала, платила налоги и теперь сижу в подвале. И дети маленькие гибнут, руки, ноги отрывает, а я буду кричать слава Україні. Така одвічна, лицарська природа українського воїнства. На нас відповідальність та вболівання за кожне мирне життя, яке, не приведи Господи, може обірватися під час військової або антитерористичної операції.
Исходя из общепринятого определения терроризма, именно перечисленные правительства Чечни и Украины являются террористами. Україна! Понад усе! Де сила? Там воля! Де сила? Там воля! Де сила? Там воля! Чесно! Чесно! Ціль! Чесно! Людей, живих істот, ми не цілимось ніколи. ДНРовці, сепаратісти, новороси, зелені чоловічки, московські окупанти живими людьми не вважаються, тому в них цілитись можна і треба. У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах. Власть, которая сейчас здесь находится, делит людей на украинцев и неукраинцев. Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна. Власть, которая отнимает право на обучение детей, преступна. Но есть между Украиной и Чечней разница. Дудаевская Чечня – это только президентская вотчина. На Украине парламент, как мы могли убедиться, не совсем фикция, а президента вообще можно сменить. Я сам був за пана Порошенка, це правда. Я не політик! Ты придурок. Це правда. Бойцов, которых нет. Я не могу найти решение, как их матерям вернуть их детей. Но нужно просто это прекратить максимально, как это можно. Вот и все. Мы больше не хотим войны. Если у нас есть хоть какая-то возможность эту войну закончить, мы должны сделать все для того, чтобы прекратили умирать наши люди. Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. План Волкера – прекрасный план. Да. Это план, кстати, по прекращению огня. Мне нравится план Волкера. Линию разграничения заходит Миротворцы. И затем в города и маленькие села, а затем уже они переходят в Луганск и Донецк. Спасибо, конечно, западным партнерам и вообще появлению минских договоренностей. Господин Порошенко, сейчас война. Вибачте, будь ласка. Простите, пожалуйста. Але ви мені ставите. Но вы мне задаете такие вопросы, на которые вы должны отвечать. Почему война до сих пор не закончилась? Ось такий ви Вот такой вы главнокомандующий. Ты придурок. Ось такий ви Вот такой вы главнокомандующий. Ведем себя очень достойно. Поэтому в терпении, мне кажется, мудрость. Вот только проку от сменяемости президента и правительства не было и нет. Обещания двух последних президентов Украины вернуть страну мир выполнялись все 8 лет лишь на словах. Вранья я не вижу вообще. Вранья не вижу. Я сейчас стою, как, не знаю, как вот овца заблудшая. Серьезно, внушали одно, говорилось одно вот так вот. А сейчас я смотрю, вижу совсем другое. То есть для меня просто шок это все. Самый большой шок — это дети. Я просто сам отец. Есть ли прощение за такие преступления? Есть ли справедливый суд, который накажет всех военных преступников, которые до сих пор продолжают убивать мирных граждан Донбасса и беззащитных детей, которые так хотели жить? Хочется верить лишь в то, что за свои поступки каждый понесет заслуженное наказание. А по факту шло уничтожение собственного населения с целью освобождения территорий, как это делала нацистская Германия, союзные ей украинские бандеровцы, латышские легионеры и прочие нелюди. Настоящих латышских легионеров среди участников марша всего несколько человек. Вместе с ними родственники, а еще сотни других людей. Среди них и правые политики, и молодые бойцы идеологического фронта из разных стран. Последние, кто пришел сегодня к памятнику свободы возложить цветы, люди с флагами добровольческого батальона «Азов», очевидно, приехавшие в Ригу из Украины. Организаторы шествия неоднократно просили их свернуть эти флаги, но этого так и не произошло. Участники марша считают, что латышские легионеры воевали
боролись за свободу. Но присягали легионеры на верность Гитлеру и воевали под знаменами нацистской Германии. С июля 1941 года существовала вспомогательная полиция, так называемая команда Арейса. Позже некоторые из нее перешли и в легион. Он был создан только в 1943-м. После поражения под Сталинградом нацистской Германии просто не хватало солдат. 19-я латышская дивизия СС принимала участие в карательных акциях. Вот моя дочь младшая, да, и она не первый раз уже сюда приходит, и я надеюсь, когда меня не будет, она будет приходить. Когда меня не будет, она будет приходить. Судя по отсутствию реакции все 8 лет и на Украине, и в Латвии, и во всем мире рядовые граждане и их правительства настолько мудры, что не замечают откровенную ложь и геноцид в 21 веке. Стоило только России выйти из этого ряда мудрецов, чтобы выступить в роли защитника обиженных и обездоленных, как всколыхнулась планетарная общественность. В мировой практике создан прецедент. Впервые против страны, ведшей миротворческий контингент, применяются политические и экономические санкции. Ты, зритель, попробуй себе ответить на вопрос, что стало с этим миром, если за защиту слабого следует наказание? Хочешь ли ты жить в таком мире? Нужен ли тебе такой их мир? Зная все вышеперечисленное, я отвечаю, я за русский мир. Приказом министра обороны СССР за образцовое выполнение служебных обязанностей и проявленное при этом мужество и героизм, умелое воспитание и обучение личного состава подразделения, капитану Трофимову Ивану Георгиевичу присвоено воинское звание майор досрочно. От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть и мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.